Христос воскресе! Именно так в пасхальную неделю православные приветствуют друг друга. Я пришла сегодня в церковь города Черногорска, которая находится по улице Ленина и называется Богородицы Рождественской. Если кто не знал, в пасхальную неделю любой желающий может забраться на звонницу и позвонить в колокола. Вот чем я сейчас и собираюсь заняться. Вот видите, над арочкой написано «Христос воскресе». Оно еще будет некоторое время, эта надпись. Мы купили свечки, поставили в распятие Иисуса Христа свечи. Мы, кстати, в этой церкви венчались с мужем. Эта церковь с 1992 года в Черногорске свою первую службу отвела. То есть она строилась некоторое время, а потом вот начала действовать. До этого церквей в Черногорске не было, были какие-то молитвенные дома. А еще есть у нас церковь около комбината. Сейчас мы поднимаемся по винтовой лестнице. Не знаю правильно, даже какой это этаж, второй или третий. Наверное, все-таки 2,5 где-то мне так показалось. Я вам там не буду показывать все. Там есть, сейчас поднимемся вот в этом месте. Направо, если пойдешь, там поет церковный хор. А нам нужно, чтобы на звонницу подняться, вот еще по этой крутой лесенке. И там прям в люк выбраться. Это мы уже на самой звоннице. Сверху посмотрим на город Черногорск. Это вот вход. И сейчас начнем звонить в колокола. Христос воскресе! Воистину воскресе! Забраться на колокольню, позвонить в колокола, возрадоваться, что Христос воскрес. Это для всех радостное событие.